Делаем ремонт своими силами, часть 6. Какой-то день нашей телестройки, а у нас пока все по-старому. Мы снимаем обои, сходим с ума и пытаемся что-то сделать с потолком. Ладно, что-то новенькое у нас все же есть. Мы разобрали дверной проем в ванной и туалете, починили свет в комнате и принялись за обои в ванной, но я даже не знаю, насколько это хорошо, что у нас в ванне не плитка, а обои. А это муж решил вам устроить небольшой рум-тур. Эту шершавую стену мы все-таки победили, здесь больше нет обоев. Это вот коридор с какими-то непонятными иероглифами. На ванну даже мне пока страшно смотреть. Тут обои все равно не все отошли. И многострадальная наша кухня. И на этом эта серия заканчивается. Подписывайтесь, следите за продолжением.